Всем привет, ребят, вы на канале Вам. И что ж, сегодня мы решили построить дёрт. Уже 5 часов, но мы все равно решили выехать в лес и его построить. Так что досмотрите видео до конца, я думаю, оно будет довольно яркое. И, короче, мы уже нашли место для дропа, и сейчас будем его строить. Уже 6 часов почти, но думаю, за один день мы управимся. No one ever believed in the first years of the 21st century that humans would become transformed into machines. Slowly and surely, we began to replace us. Ребят, полдропа мы уже сделали и вырыли вот столько песка. Я думаю, мы еще чуть-чуть его вверх поднимем, и тогда уже мы просто будем вылетать через верх. Немножко сделаем вот такое, типа, чтобы залетать просто. То есть, если мы будем сделать, то у нас колеса упрутся вот так вот, и мы не сделаем. Нам надо Да. Ребят, мы уже почти достроили дроп, но это будет примерно половина, но проблема в том, что тут очень-очень мягкая вот эта часть. там Хотя глина, нет, она уже довольно не мягкая. Там глина под низом. Угу. Мы еще накидаем вот сюда и сделаем чуть-чуть, чтобы он был круче, как бы Не сильно круче, а немножко подъем. Да. Взлетку. Я думаю, мы это за час где-то примерно выполним. И я думаю, мы еще сегодня попрыгаем. Полчасика. Да. Типа мы сделаем оттуда разгонку и сюда проезжая, и будем прыгать отсюда. Ну, дроп типа вышел красивый, но я не знаю, мы подсыпали сюда какого-то оранжевого песка, но он все равно мягкий. Сейчас Боря попробует на своем аисте прыгнуть, и я не знаю, что из этого получится, потому как он еще недостроенный, палки торчат, ну и все такое. Короче, Боди решил протестить наш трамплин, он еще мягкий, но он на своем аисте, и я думаю, он перепрыгнет. Ой, блядь. Что такое? Я решил попробовать на бодином аисте. Это сейчас реально будет жопа, потому как тут олень бился об ручки, и если свести ноги, то просто ударишься, бать. Кстати, шнурок надо завязывать, куда завязывать шнурки. И еще, никогда не катайте без шлема. Мы профессионалы, и потому катаем без шлема. Особенно я профессионал, который первый раз это пробует. Блин, это реально будет делать. Понимаете, что когда я ехал, тут осталась такая полоска. Не, ну в принципе после дождя оно прикроется. Я так думаю. Давайте отойду подальше. Вот так вот. Давай, день. Я боюсь. Давай я, короче, я понял, как это. Тогда я. Ты чё засал? Даже я не засал, я просто переехал. Я думаю, сейчас будет что-то нормальное. Дроп, конечно, маленький, но пойдет.
Я так думаю. Сейчас полетит. С Богом. Надо было подпрыгнуть. Ты подпрыгнул. Не, это действительно очень, как сказать, это сложно, но сильно дает назад, и это больно, это действительно больно. А ну дай я сейчас попробую. Короче, Бодя, мы сейчас ведем нововведение, в котором нам надо будет выполнять трюки. И давай, допустим, за каждый трюк будет даваться 1 балл. Кто наберет больше баллов, тому мы выберем уже сами какой-то приз. Хорошо? Хорошо. Смотри, давай первый трюк у нас будет самый легкий, это one hand. Какую именно руку поднимать? Любую. Давай левую. Любую руку ты поднимаешь. Хорошо, давай. И давай так. Разве не сложно? Подожди, да. Давай так, если вот так как у тебя аист, я тебе дам фору в 3 очка. Да не надо. Хорошо, тогда без форы. Кто первый пробует? Я. Давай сейчас попробуй дикий на аисте. Не забудь, one hand, одну руку поднять. Если ты не можешь этого выполнить, переходит этот трюк ко мне. Надо именно перепрыгнуть, понимаешь? Уф. Так что ж, Бодя не смог сделать one hand, и теперь давайте я сделаю. Не, One hand был? нет, это было One нечисто. hand был. Но это не чисто, нам надо руку именно высоко Нет, надо поднять. просто ее поднять и приземлиться. Но one hand там был. А так же самое, как у меня, только я упал. Ну так, не чисто же стал. Но one hand там был. Ну да. Теперь попробую сделать one leg. Мне кажется, твоим яйцам после этого будет хана. Нормально все будет. Что-то у меня плохие предчувствия, день. Нет. Нет, все, я понял, в чем прикол. Что? Сильно резкое приземление. Все, я не дернул руль. Не, все нормально. Не было one hand? Нет. Не. Был, там было приземление. Нет. Ну так ты не поднял ногу, когда летел. Ты ж после этого поднял. Блин, там, да, приземчик слишком близко. Я ж тебя о чем? День хочет еще раз поломаться. Вроде бы сделали дроп побольше уже, но что-то мне не кажется, что... Что-то мне кажется, что что-то получится хреновенькое. Ты не перелетел? Нет. Ты просто переехал. А теперь? Вроде бы да. М? Нет. Да нет, что-то вообще хреново получается. Мне кажется, что что-то тут не то.
Пришел человек с собакой. Этот мячик просит принести. А собака такая думает, боже мой, зачем он надо мне? А? Да там ты не перелетел ничего. Нет. Ты просто переезжаешь, потом только подлетаешь. Опять заставляет мячик принести. А собака зачем он говорит, что зачем мне он надо? Ходит, ищет его. Ходит, бегает, потом ко мне прибежала, потом к Денису прибежала. Вообще идеально. Смотрю сейчас на Дениса. Побежал. Побежала к Денису. К Денису. Денис начал выяснять разборки всякие. Это жесть, короче. День, давай на максимальной скорости. Подпрыгай. О, да. Нормально? Ну, подлетел. Ребят, мы, короче, поняли, что с дробом что-то не так. Мы решили завтра или послезавтра приехать и просто его отстроить, привезти материалы, доски, и мы его строим. Давайте так, когда набираем 100 просмотров на этом видео, я выпускаю видео, как мы достраиваем этот дроб, и он уже будет намного лучше. А когда мы наберем 200 просмотров, мы вот брали тут песок из этой ямы, и мы тут построим пуль. Мы тут построим пуль. И, кстати, кто хочет с нами покататься, пишите в комментариях, оставляйте свой инстаграм, и мы вам обязательно напишем.